Всем привет! привет! С вами Юлия Рей и Анастасия Роуз. И сегодня мы снимаем челлендж без большого пальца. Для этого нам понадобится вот скотч. У нас он бумажный. Да? Это парень. Он же так Не знаю. Он бумажный. Сейчас я буду бинтовать. Настю. Мумифицировать. thank <laughs> you <laughs> так, для первого задания нам понадобится бумажка и ручка. Мы должны будем написать свое имя сверху и нарисовать себя. Итак, и вот, вот, Вот что у нас получилось. И вот это я. Похоже, да? Я Анастасия Роуз, и это я. Но я учет что на голове, это не горшок, подумайте, это шляпка. Я тоже так подумала. Вот если как будто плачу, то я не плачу, я наоборот улыбаюсь, просто ресница. Я просто неудачно накрасилась тушью. Вот, моя история. А у тебя уши нет? А я без лис... уш, а у меня ресниц. И я как будто лысая, знаете, у меня какие-то три волосинки торчат. И челка зато Но у меня цветок на голове, ничего же. Второе задание. Для этого нам понадобятся стаканчики и шесть штук. У нас больше не нашлось, поэтому мы сделаем так. Мы должны будем построить из них башенку. Два раза. Да, два раза. То есть построить и разобрать. Это мы будем ставить на секундомер. И кто сделал быстрее, тот победил. Путью. Да. Так а что на... начнем. Итак, ребят, <свят> мы наконец-то приготовили. Да. Итак, вот тут будет секундомер. Значит, три раз, два, три. Да. Начало, конечно. <свят> Охренеть. <свят> я видела, люди делают это быстрее. <свят> <свят> ну то люди, а то я. <связывая> Такой человек не спешит. А два <связывая> <связывая> раза. Да? Ну там минута на секунду. Да сейчас, ты тупо Да. Я не знала, что два раза. Он мне там это говорил. Твои проблемы. И сапачки. Сорок три. 43 там, просто, которая нажала. Да, теперь нажала. Нет, нет. Нет. Так, теперь моя очередь. Так, 40 минут. Да. 2, 3. Ой, я не знаю кто выспрашивал. Ну, кажется, все А я о чем? Проблема в минусах этих стаканчиков а я о Знаете, плохо, это уже так спешишь. Все, сорок три. Сорок три, да. Так, ребят, мы сделали это одинаково. Сорок так что у нас никто не проиграл. Для третьего задания нам понадобится яблоко. А, у нас, ну, как по половинкам, и мы должны будем еще вот так вот нарезать. Просто мы так подумали, целый не вариант, потому что мы себе реально оторвем большой палец. Да, поэтому. <гас> Также, кто быстрее нарежет дольки, кто-то выиграет. Да. Следующее наше тоже задание это вот яблочки. Так, вот. а насколько а на режем-то частей? А -а -а. Давай на три вот, раза. Давай. На счет три. Раз, три. Подожди, сейчас тоже. Подожди. Раз. Раз, два, три. Ой. Ну, у тебя легче, конечно. Все. Сейчас. Сейчас. Сейчас все будет. Сейчас последний остался. А она сама выбрала маленький. Я думала, как просто будет удобно. Да, она же взяла по-китайски. Нормально. Я сейчас по-китайски. Это просто нестандартный так все будет. Их, и сейчас. Да я сама справилась. Спасибо. Итак, четвертое задание. Это связано с бананом. Мы, короче, сейчас его разрежем на пополам, половинку вилки, половину мне. Вот. И мы должны будем его очистить. Мы должны открыть только с этой стороны. С этой стороны У -у -у. нельзя, потому что здесь не ну, легко. Вот, вот, здесь легко. У -у -у. Поэтому еще три. раз, два, три. Для пятого задания нам понадобятся кроссовки. Два листочка бумажки, чтобы не запачкать стол. Да, мы будем завязывать и развязывать шорки. Поехали. Итак, ребят, вот наши кроссовки. Они развязаны. Нам нужно только от них шовки. Мы должны завязать бантик и развязать его. И кто сделает это быстрее, тот Раз, два, три два походу, Настя, будет да хоть в чём-нибудь. Да ладно, я там победила. Что такое тогда? Ну, Да. Я не сдаюсь. Ну, вам помочь? Ну, это типа бантик. Может, я с таким хожу? Для шестого задания нам понадобятся салфеточки и ножницы. Мы постараемся, попытаемся, не знаю, получится ли сделать из этого книженку. Да. Ну что получится? Ну, да. если будет ничем, потому что у меня снежинка осталась целой, а у Насти она просто красивее. Нет, у меня все равно Ну, она просто немножко, смотрите, тут она тут можно склеить. Ну, в плане того, что снежинки, да, в принципе, у нас получилось что-то вырезать. То есть, ну, ну да. Ну, короче, как-то так. Спасибо, что посмотрели наше видео. Надеемся, что оно вам очень понравилось. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал. Мы вас любим. Всем пока!